Смотри, короче, как я делаю ресерфес. Точнее, как мне нужно снять вот эти диски, чтобы сделать ресерфес. Смотри, где я нахожусь. Это та площадка, которую я нашел недалеко от моего комплекса. Мой комплекс вот там за деревьями. Всего несколько минут идти. Я вот сейчас здесь поскидываю диски. Колесо, наверное, одену обратно. Домкрат все внутрь закидаю. Ну и с той стороны тоже диск сниму. Поеду завтра в Ора-Элис. Они мне проточат этот диск. И приеду, здесь установлю. Нормальное место придумал?